Всем привет! Привет! Сегодня мы покажем, как мы сделали себе фальшкамин. Вот это, посмотрите, Вот какой этот он вот, классный! Он получился такой просто шикарный. И потратили мы на него всего 100 рублей. Вы не ослышались, всего 100 рублей. Потому что весь материал у нас был. Да, в смысле, у нас были обрезки гипсокартона, обрезки досок, которые мы использовали сюда. Там то с крыши, то еще с чего-нибудь. У нас много всяких обрезков. И вот с них мы собрали себе фальшкамин. Вполне такой, классный вообще. Мне понравилось. Я ожидал, что-то такое, но чтобы он вот такой получился, прям вообще здорово. Андрей сам не ожидал, что получится так круто. Да, Сашка вообще в восторге, рада, Кирпичики, все дела, настолько они получились реалистичные, со сталиной кирпич, очень круто. Это все делали мы из штукатурки. Кстати, 100 рублей мы потратили именно на штукатурку. Весь остальной материал у нас был. Да, доски, все остальное было, купили только штукатурку. И все. И вот, смотрите, как мы это будем делать.